Так, ну здравствуй, лес. Сейчас посмотрим. Какие-то млечники. Так, а как тут переходить? Ой, ты тут переходила? Ух ты! Вот это? Вот это? Это маховик. Маховик. А ну-ка. Ань, покажи. Давай, я подрежу. Это маховик. Может быть. Да. Смотри. Ух ты, Угу. маховичок. Представь. Угу. Ох, еще комарики, ты посмотри. По ужину слетелись. А что, ты не будешь маховик брать? Не хочешь? Не беру. Да ладно. Я хочу белых. Понятно. Мы правильно идем? Мы правильно идем. Все правильно. Далеко? Недалеко. Мы почти на месте. Иначе. Какая-то как чаще другая. Кто-то деревьев как будто навалял. Да то. Знаешь, я, по-моему, еще один маховик нашла. Я сейчас к тебе подойду. Такая интересная Конструкция? семейка. Ага. Семейка странная. Вот смотри. Два неблагородных. Странных. А этот надо вырывать. Вон, видишь, он где? Угу. Давай. Ах ты, сука. Что, вырываем? Давай. О, Ух ты. Как его завернуло-то. жизнь его покрутила. Ну, как ты думаешь, он с жителями? А мы посмотрим сейчас. Ну-ка. Ух ты. Смотри, ну ножка. Так, мы сейчас как сделаем? Вот так еще, Ну да? давай. Угу. Да ладно ты. Везуха! Везуха! Вообще. И давайте таких десяточек. Ну-ка. Это не оно. Ну, может, десяток. Это случайно. А может, не случайно? Ань, давай смотри. Помнишь, как мы с ними играли в прятки в прошлый раз? Помню. Так, я схожу Так же примерно. за тем маховиком, который я приметила. Если это он. Так, где он был-то? Вот. А может и не маховик. Ой, наверное, это желчный. Угу. Это обидно. Ты знаешь, это желчный. Угу. Да? Ты оставь его для меня. Сейчас.
кого-то. Я засниму сейчас. О, представь, польский. Ага. Необычно, неожиданно в этом месте. И тем не менее, я рада. Сейчас посмотрим, что с ним. Ну, он вполне себе. Возьмем домой. Пимс. Пойдем дальше. Что ты делаешь? Вот он там, а черный вот. Что это такое? Глянь, он реально черный. Вон, видишь? Где мой палец? Ага. Что это такое? Сейчас подойдем, посмотрим. А вот тут ты не смотрела, где мы в прошлом раз сажали белые? Вот Нету? они, вот. Не, ничего нет. Так я это... Вот, видишь? Угу. Вот эти семейства. Ну да, да. И они тоже здесь были. Вот это полянка, здесь было 3 штуки. Ну, я ничего не видела. Может, ты сами громче что ли? Да ничего не увижу. Ну, вообще, надо сказать, жарко. Очень душно, да. Душно. Ты чувствуешь, там, что я не знаю, как они вообще здесь проживают. Как-то живут. Вот еще вот эти. Что это такое? Это вешенки или что это? Вот они. О! Это что? Ух ты, беленький. Он? Да ладно, беленький, смотри. Да. Давай, тащи. Бедняга. Угу. И как? И как красиво. И как? Видишь как? Угу. Ну, вот так вот где-то. Ну и пусть. Какие-то 2 ходика есть. Хотя бы так. Ну-ка еще вокруг. Давай да, еще. Любное это место, но надо им дождя. Да? Угу. На следующей неделе задождится. Ты смотрела погоду, нет? Да, мы едем. Я думаю, что сегодня моя последняя. Да. Иди за красным. Пойдем за красным. Пойдем? Красный. Мой? Да. Вот что? Я красный не беру, потому что красный тоже собираю в дом. Ладно. Красные твои. Уговорила. Это Ты всё, вообще что у меня есть. умеешь уговаривать? Надеюсь, что он хотя бы возле счастья будет. Так, вот этот, конечно, непонятный черный. Угу. Да. Очень интересный. Не буду его даже снимать. Нет, снимать буду, вытаскивать не буду. Вот этот дождался. Ай! Хоть бы не свалиться. Так. Вот. О! Вот это нога. Вот это нога. Такие богатыри. Прикольно, очень длинный. А? Не знаю, сейчас посмотрю.
Слушай, ножка чистая. Ну да. Это просто. Кто? Собачки? Угу. Это красавчик. Король гриб. Очень красивый. Ах, больше грибов нет. Так. Ух ты, в камне. В камне, да, я вот думаю, как его оттуда теперь доставать. Ого, я вижу, как он вдалеке, нога его. Ага. Ага. Блин, а там сейчас какая-нибудь ящерица, Тебе блин, дай змеюка. перчатку. Особо медицинскую, Слушай. как ты любишь. Я, извини, друг, но мне надо как-то тебя выкрутить. О, Ух ты. выбрался, ну хороший мальчик. Хороший крепыш. Ну-ка, ну-ка. Давай. Очень интересно. Смотри. Что у нас с ногой? Прекрасно, я уверена. А, пожалуйста, покажите нам. Трудовой. Что, напополам разрезать? А ты надрежь кончик? Вот это? Да, вот эту грязнульку. Вот здесь Ага. она может быть чистая, а там она может А быть. ты сначала вот здесь, давай. Ты вот это срежешь. Мгм. Вот. Смотри, какая красота. Да нет, оно как масло Ну, режется. классно. Что, пополам? Давай пополам. Ну-ка, Так. барабанная дробь. Бинго! Да ладно. Иху! Может еще? Давайте по камням пороемся. Давайте. Я согласна. По камням. Сегодня мы... О! Это что, горчаки? Да. А, ну ладно. Но Ты их это видела, могут да? быть- Нет. Но это могут быть и подосиновики. Ну, отсюда кажется, что горчаки. Да. Да? Бе? М. А ты-то... А как ты его лизнула? Ну как, я взяла палец, А, пошерстила. понятно. Пошерстила. Надо запомнить. Не, ну так-то я бы таких бы набрать бы. Слушай, ну у нас сегодня... Вот какая-то странная грибалка. Да, Какая-то она одиночная. и каменная. Так, это у нас что? Это у нас сыроежки. Ну, не возьмем, так поснимаем. Да, кто любит сыроед. А у нас мурманские сыроежи с удовольствием собирают. Хотя благородных людей... Самобалованные уже стали. Лесничий. Подожди, подожди. Мы сегодня не только по камням, мы сегодня еще специалисты по оврагам, да? Тоже, да, видишь, как вот они, Мгм. бедняги, растут. Как они, бедняжки, растут. Идите сюда ко мне. Простите. но Домой, домой. возьму я еще вот этой мелочи. Саньки. Сегодня очень лаконичный контент. Лес сухой, грибов нема. Грибы, где вы?
грибы. Вот же здесь вот лисички были. Ну, здесь сложнее. Слушай, ну как красиво. Вот здесь, да. Угу. Только просто приятно идешь как по ковру. Тут кого-то ощипали. Начали. А что это такое? А. Вот это что? О! Ой, слушай, наверное, это типа колпак. Наверное. Да? Пластинчатый. Ну да. Ну я оставлю. Белый. Я просто его не умею. Его я не умею. Угу. Мухоморы. Мухомор я тоже не умею. Это какой-то. Да. Сегодня совсем не так, как тогда. Где дорога? Если это хороший гриб, то он очень большой. Угу. Кто ты? Маховик. Очень большой маховик. Такс, дружище. Давай знакомиться. Сейчас я тебя буду разглядывать. Ой, не упасть бы. Ну, ты, конечно, с жителями. Так, ну что делать? Ну, давай. Вот так сделаем. Хотя... Нет, не готова я. С жителями я брать не готова. Вот еще какой-то рядом. Так, ой. Текс. Что ж вы все такие гостеприимные? Ай-яй-яй. Ладно, как будто бы я еще один вижу на горизонте. Ну-ка. Вот ты. Где? А ну-ка. Вот этот может быть. А ну-ка. Это хороший. Это возьмем. Так, оглядываемся. О, еще кто-то. Так, ну это, я думала, маховики, а они нет. Печально. Обидно.
Ой, я что ли лисички нашла? Я лисички нашла! Вот не знаю, а я нашла. Ла-ла-ла. Вот так вот. Вот так вот. Полусушеные, конечно. Но сегодня после засухи не сильно-то грибной день. Хорошо, не раннее утро. Было бы обидно проснуться пораньше и ничего не найти. Так. Па. Там у тебя где-то свинушка же, да? Текс. Ничего, хоть немножко, но есть грибочков. Не густо, ну и ладно. Так, что у нас? Еще. Так. Куда мне идти за свинушкой? А, это вот она, наверное. А я увидела ее. Угу. Очень классная. Условно съедобный гриб с волосатой ногой. Свинушка. Но, извините, я такое не беру. Я такое не умею. Уже вечереет. Ага. Говорю, вечереет, говорю. Уже не так хорошо все. О, нифига себе. И обалдеть. Всем грибам. Слушай. Вот это да. Побила? Ну, конечно, да. Ну да, мягонькая. Так. Будешь его выкручивать? Сейчас, знаешь, сейчас я себе его для истории, для... А ты можешь сделать красивую фотку? И мне пришлешь. У меня совсем заполнилось место все. Грибочек. Угу. Иди сюда, что ли. Иди сюда, красавчик. Мы тебя на развод. Мы тебя на развод пойдем. Да, ты, конечно, вообще. Ножка такая, да? Слушай, его бы найти дня, блин, обалдеть. Может, на сушку? Да ну, блин, вряд ли. Посмотрим сейчас. Давай. Комарики, уйдите. Фух. Ну, конечно. Вообще. Прям обидно, обидно. Угу. Собаки на меня Кусают. налетает. Угу. Ну-ка смотрим дальше. Слушай, ну вот это что? Да это все он.
он того. Того все-таки. Единственный момент, может быть... Нет, это даже не на сушку, ничего. Здесь только теперь, друзья, вот так вот. Давайте, чтобы грибница не загнивала. Сейчас все это уберем. Вот так сделаем. Да. Оп. Пусть будут споры по лесу. Пусть тут будет много-много грибов. Да, запоминаем. Ай! Ну все, значит, вот так. Запоминаем, у какого дерева это было. Да. Ну как, они же вот так должны размножаться. Давайте. Может, какая птичка поклюет, я не знаю. Так. Если будут в ближайшее время. Ну, а оно же это, через какие-то годы, через пару сезонов. Ну да. Разнесется. Так, а в какой стороне дом? Так, куда? Аня, ты меня начинаешь пугать. Это я не ориентируюсь. Так, точно? Да, Точно. мы параллельно дороги. Ну все. Вот, наше направление. Окей. Доверюсь.